сейчас я в лесу и хочу пойти где-то погулять. Приехал просто отдохнуть речку. Покажу вам сейчас речку и просто погуляем по лесу. В общем, сейчас я подойду к речке. Сейчас подхожу к речке. Покажу сейчас речку. Большая такая речка. И вот, в общем, сам лес. Вот дорога, по которой я иду. Сейчас. Вот. Там уже вот речка. И сейчас я буду подходить. Да. Конечно же, подписывайтесь все на мой канал. Ставьте лайки. И сейчас вот уже я подхожу. Вот. Здесь вот, в общем, охранники живут. Ну, их сейчас нет тут только что. Сейчас, в общем. Так. Вот. В общем, так словно большая речка. Вот, смотрите. Ну, такая большая, конечно. Еще она туда вот идет сейчас. Покажу еще из того бока. Сейчас подождите. Вот. Вот речечка. Сейчас покажу. Ну вот сам лес, он где-то километра 2 в ту сторону, 2 в ту сторону и где-то 2 в ту сторону. Вот. Вот речечка. Она вот ведет аж туда. Вот туда аж ведет. Ну, так она ведет. И аж туда. Сейчас я вам покажу еще лес. Бо я вам показывал просто вот такой, да? Сейчас вам покажу просто в глубину леса. Ну, где-то в глубину леса нужно идти где-то минут 5-6, тогда, чтобы вы не сидели так долго, то я припиню видео, тогда уже встретимся, когда я буду через минут 5 где-то идти вдоль леса. Все. Вот, уже я пришел, в общем, где-то аж уже задышка большая. Где-то минут 5 и шел вдоль леса. Ну вот, смотрите, полностью вокруг меня лес. Вот и все. Сейчас иду, думаю, пойти по этой дороге, куда она меня приведет. Туда увидим. Так. Ну, думаю, что сниму. Думаю, что получится хороший влог. И вам он понравится, и мне понравится, когда я буду уже монтажировать. Думаю, что вам тоже понравится. Ну и сейчас вот уже я подхожу где-то вот по этой дороге. Там вот идет такая дорога.
Там сейчас слышно, если вы прослышите, то ездят машины. Так что сейчас я за этот поворот зайду, вот этот, и дальше буду уже обратно. А вот и дорога, сейчас я выйду, попробую, да, я сейчас выйду на саму трассу и вам покажу, какие у нас. И все, сейчас я вот подойду вот быстрее, чтобы он был быстрее к дороге. Подойду, шишки. Да, вот дорога, самая дорога. Сейчас я, в общем-то, подойду к самой трассе. Сейчас. Вот, машина едет. Проехалась уже. Сейчас я подхожу к трассе. Вот смотрите, сколько здесь мусора. Просто какая-то свалка. Вот. Все, я вот уже около трассы. Сейчас вам покажу. Вот. Вот. И туда трасса. Все, в общем, иду, бо ко мне только что звонили и сказали, что домой. Сейчас буду как-то добираться домой. А я с вами прощаюсь. Все, давайте.